Думаю, что все-таки это подосиновики, хотя они полностью красные, но этот они тут на солнце потрескались, а тут, видите, красненькие подосиновики. Этот, наверное, еще два уже крупных таких дряблых. Тоже подосиновики. Я думаю, подосиновики. А ну. Это подосиновики, вон ножка какая. Подосиновики такие, переросшие на эти два таких хорошеньких. Третий там такой маленький красавчик. Подосиновики. Это мои первые подосиновики. В этом году они еще маловато начинают только.